По твоим напарюгам видно, что ты сидел в Сибири. И что ты был вором. Отец мой на дядю потрачил. Начальству машины чинил. Мне 15 было, когда я начал запчасти налево продавать. Тебя насильно накалывали? Ни разу. А с кумом дела имел? Я в карцере гнил не раз. Ты в питерских крестах сидел? Дюжина ходок в СИЗО. Меня звали Пень за упрямство. Отец твой был, сука, и фраером. Он на власть работал. Так? Точно. Отец для меня никто. А мать? Нет у тебя матери. Она ведь проституткой была. Да. У меня нет ни отца, ни матери. Я живу в законе. Я по воровскому закону жил, живу и буду жить. Поэтому свободные места на твоей груди, на коленях будут заполнены звездами. Я умер, когда мне было 15. Я мертвец. Я исчез круглые сутки на зоне.